Я вхожу, почти вползаю в ординаторскую, сажусь в кресло, вытягиваю ноги, прикрываю глаза. Что, первый год? Что? Я вздрагиваю и привстаю. В ординаторской был полумрак, и я не заметил, что здесь кто-то еще. Первый год работаете? Тучный мужчина располагается на диване в дальнем углу комнаты. Просто я зашел, вижу, молодой врач, усталый и слишком взволнованный одновременно. Извините, но посторонним здесь нельзя находиться. Ну, я прошу прощения. Ну, я как бы не совсем посторонний. Я проработал здесь почти 30 лет. Хирургом детским. Вот уже 2 года на пенсии. Зашел навестить коллегу Павла Александровича. Я думаю, вы его хорошо тут знаете. Он ведь главврач. Мужчина подходит ко мне. Протягивает руку. Василий Игоревич. Сергей Владимирович. Обмениваемся рукопожатиями. Пальцы у него тонкие, но рука твердая. Я уже шел на выход, но, проходя мимо родной ординаторской, не удержался и заглянул. Этому дивану лет 10 точно. Сколько ночей на нем провел на дежурствах. Только присел, а тут вы. Дышит тяжеловато. На кресло прям свалился. Ну, думаю, новичок. Да я 3-ю неделю здесь после ординатуры. Детская больница скорой помощи. Самый безбашенный отчаянный выбор. Знаете, все эти травмы у детей, кажется, я не привыкну. Хотя коллеги уверяют, что уже через пару месяцев не буду реагировать ни на крики, ни на плач. Обрасту, так сказать, чешуей. Но если не получится, попрошусь, наверное, во взрослую клинику. Василий Игоревич слегка улыбается и смотрит в глаза. Я надеюсь, что не обрастете и останетесь здесь. Знаете, ни разу в своей жизни я не пожалел, что стал именно детским хирургом. Наша профессия позволяет познать человека, как никакая другая. И могу с уверенностью сказать, что все самое настоящее встречается именно в детях. Это и страх, и боль, и отчаяние, и смелость, и мужество, и любовь. Василий Игоревич молчит несколько секунд, хмурится и рассказывает. Лет 15 назад ночью забегает сюда в ординаторскую сестра из приемного покоя. Автодорожка. Пациент тяжелый, во 2-й операционной. Побежал. Бригада уже собралась, на столе девочка лет 6. Пока одевался и стерилизовался, узнал подробности. В машине была семья из 4 человек. Отец, мать и 2 детей. Близнецы, мальчик и девочка. Больше всего пострадала девочка. Удар пришелся в область правой задней дверцы. Там и находился ребенок. Мать, отец и ее брат почти не пострадали, только царапины и синяки. Им помощь оказали на месте. А у девочки переломы, тупые травмы, рваные раны и большая потеря крови. Через пару минут приходит анализ крови, и вместе с ним известие, что именно 3-й положительный у нас сейчас и нету. Скоро будет, но сейчас нету. Вопрос критический. Девочка тяжелая, счет на минуты. Срочно сделать анализ крови родителей, а у отца 2-я, у матери 4-я. Бывает. И тут вспоминаем про брата-близнеца, так у него точно правильная 3-я. Они всей семьей сидели на скамейке в приемном покое. Мать, само собой, вся в слезах, отец бледный, а мальчик с каким-то отчаянием в глазах. Его одежда была вся перепачкана кровью сестры. Я подошел к нему, присел так, чтобы наши глаза были на одном уровне. «Твоя сестричка сильно пострадала», — сказал я. «Да, я знаю». Мальчик всхлипывал и протирал глаза кулачком. Когда мы врезалась, она сильно ударилась. Я держал ее на коленях, она плакала, а потом перестала и уснула. Ты хочешь ее спасти? Тогда мы должны взять у тебя кровь для нее. Он перестал плакать, посмотрел вокруг, размышляя, тяжело задышал и кивнул. Я подозвал жестом медсестру. Смотри, это тетя Света. Она отведет тебя в процедурный кабинет и возьмет кровь. Тетя Света самая лучшая. Она очень хорошо умеет это делать. Будет совсем не больно.
Хорошо. Мальчик глубоко вздохнул и потянулся к матери. Мам, я тебя люблю. Ты самая лучшая. А затем повернулся к отцу. И тебя, папа, я люблю. Спасибо большое за велосипед. Света повела его в процедурную, а я побежал во вторую операционную. После операции, уже когда девочку перевели в реанимацию, возвращался в ординаторскую и заметил, что наш маленький герой лежит на кушетке в процедурной под одеялом. Света оставила отдохнуть после забора крови. Я подошел к нему. «Где Катя?» – спросил мальчик. «Она спит. С ней все будет хорошо. Ты ее спас сегодня. А когда я умру?» «Ну, очень не скоро, когда будешь совсем старенький». Василий Игоревич произносит последнюю фразу с легкой дрожью в голосе. Молчит минуту. Вижу, Сергей Владимирович, вы не очень поняли, что особенно тогда произошло. Я тоже ведь, так сказать, догнал не сразу. Несколько часов какие-то мучили сомнения, а потом как осенило. Много лет прошло, у меня до сих пор каждый раз мурашки, когда я вспоминаю этот день. Мальчик ведь подумал, что умрет сразу после того, как у него возьмут кровь. Поэтому он и прощался с родителями. Скажете, такая детская наивность? Ну и что? Он на все 100 был уверен, что он умрет. Он реально жертвовал своей жизнью ради жизни сестры. Вы понимаете, какой подвиг он совершал? Самый настоящий. Почти никто не заметил. Знаете что? Оставайтесь здесь работать, Сергей Владимирович. Временами будет очень тяжело. Но вы никогда не пожалеете.